Всем добро пожаловать на канал Сибирский Оптимист. Меня зовут Лев. Сегодня я снова пришел в домик. Сегодня колоссальные просто дела. Очень их много скопилось. Сегодня я их осуществлю. Во-первых, сегодня год канала. Сегодня 28 января. 28 января основан мой канал. И сегодня будет стройка. Как вы видите, у меня тут коробочка, елочка. Дома у меня тоже елочка такая небольшая была. Вот. Я это все сюда сложил. А вторую елочку вот я сегодня принес вот это вот убирать. Я уже сюда, смотрите, обогреватель принес. Здесь уже потеплей. И сейчас я вот это все вот новогоднее уберу. Недели уже полторы назад я пришел сюда и поставил вот такие вот палочки. Это не просто так, я решил сделать дровник. Потому что дров у меня, посмотрите сколько. Я их наколол давным-давно уже, недели 3 назад даже. И вот сейчас вот я тоже сегодня хочу сделать дровник, доделать его. Правда, крыши у меня до сих пор нет. На крышу я тент еще не заказал. Но борта там сделаю, стенку заднюю, чтобы дрова не вываливались. Потом же, вот так вот, потом же у меня вот такая вот достройка под второй этаж. Сегодня я ее сломаю. Почему? Потому что, ну, я ее раскручу, там шуруповерт еще взял. Вот такая вот раньше тут дверь была. Она вот здесь была. Сегодня мы вот эту штуку уберем. Постараюсь ее убрать сегодня и поставить дверь. Вот и внутри. Петли это для этой двери петли. Потому что эти сильно маленькие, они не подойдут. Их куда-нибудь в другое место денем. И уберем вот эту вот некрасивую штуку. Потому что следующим летом я уже навряд ли сюда помещусь и буду спать. Сегодня идет небольшой снежок. Такой снегопад. И солнечно. Такой морозный день. Ну как? 20 градусов, ну 15 градусов точно, наверное, есть. Выпало немного снежка, примерно с бумажный лист, ну чуть побольше. Вот такие сейчас дела стоят в домике. Давно я тут довольно-таки не был уже. Так, прихожу, бывает, по мелочи делаю, ну я и говорю. А, и еще, я вам забыл сказать совсем. То, что я менял здесь окошко. Я его как-то раз, я уже давно чистил, у меня лопатой вот так вжух. И попало, когда я чистил, и разбилось. Я его уже поменял, я его взял вот отсюда. Сейчас просто здесь картонкой загорожено. Вот, и сюда вставил. Вот, вплотную. Так, вот здесь вот утеплитель взял. Красота. Потом, ну, вот такие дела. Что ж, я зашел в домик. Сейчас здесь вот так светло, потому что еще только два, кстати, окна открыты. Одно вот закрыто на, как это, на ставне. Сегодня уберем вот эту елочку. Ну и сейчас я этим займусь. Уже очень здесь тепло. Сейчас на градуснике посмотрю. 14 градусов уже. Ну, прям в куртке это очень ощущается. И когда заходишь после улицы сюда. Как я и говорю, сегодня день рождения моего канала. Вот вы можете посмотреть на ютубе в подробностях о моем канале. 28 января того года, 2023. Сейчас уже. Он был основан. И вот сегодня, 28 января, правда говорю, не вру. И вот сегодня день рождения моего канала. Ему исполняется годик. Бардачок тут у меня небольшой, но скоро тут наведу порядочек. Дневной, конечно, свет дневной, но лампочку еще решил включить, а то как-то темновато. Вот сегодня все новогоднее уберем. Вот. Вот и все. Елочку я разобрал. Сейчас это все в коробочку сложу. И все. Вот подарки.
елочку саму, а елочку вот так вот просто делаешь. И все. Вот так вот жух-жух. И все. Вот так вот все я и разобрал. Вот там он елочку с домиком я оставил, потому что, ну, елка, она и летом елка. Вот так вот я ее там на полочке стоят, красуются. А, он еще вот это забыл убрать. А вот на вот это место, где вот эта вот бумага ободранная, будет сегодня, ну, я надеюсь, сделать вот эту вот полочку, которую я принес больше месяца назад. Вот сюда повешать. Вот. Сейчас постелюсь тут, подметусь и присядем. Вот так вот теперь здесь стало больше места, то есть теперь можно сесть за стол. Здесь вот, там место. Ну, короче, классно. Сейчас включу еще гирлянду, а то что-то как-то темно, и окошко открою. LED подсветкой, ну или как там, LED гирляндой пользовался довольно-таки уже давно еще. Наверное, за полмесяца до Нового года я ей пользовался. Потом уже, когда елка была, а елка, ну, как бы там гирлянда, и она давала. А вот эту я ни разу не включал. Сейчас включил вообще так четенько, тепленько. Так немного опустошело. Вот, ну так. Нормально. Тепленько. Сейчас створку открою. Одной рукой тяжело. О, все, отошло. Друзья, вы только посмотрите, что я вчера приобрел и сделал. Я вчера купил точнее, такой вот прожектор на 30 ватт. Вот. Здесь вот написано. Сейчас сделаю. Вот. Такой вот я купил. Я, значит, взял такие переходнички. Все это вот так вот сделал, проводку. Вот, все соединил. Света по вечерам, потому что очень мало. И летом, и зимой. А зимой вообще ночь довольно-таки темная. То есть у меня здесь лампочка, да, я вставляю всегда. Но она, вот, ну, вот максимум вот до сюда, только тут вот террасу хорошо освечивается. Дальше, вот туда, да. То есть ничего, ну, мало света. Вот, и вот, значит, я вот здесь вот так проведу провод, надеюсь, его тут хватит, вот так вот. Вот так вот, вот. Он сюда будет включаться. А повешу я его прям вот сюда. Вот я вот этот откручу. Этот вообще тут бесполезный. Ну как бесполезный? Он хороший, но он только летом работает. Зимой он мало получает от батареи солнечной света. Ну, заряда точнее. Я его куда-нибудь повешу. Ну, сначала уберу, потом повешу куда-нибудь сюда, допустим, да. И все. Венок надо убрать. Все. Еще принес с собой 12-вольтовый шуруповерт Вихрь. Это на нем, на вот этом вот шуруповерте построен весь этот домик. Он до сих пор у меня, то есть я до сих пор новый не купил, у меня до сих пор этот. Работает, конечно, хорошо, правда, вот бывает воняет. Но, ну, что поделать. Все равно работает. Сейчас вот еще недавно купил новые биты, потому что другие проскальзывают. Две, вот, одна, но они одинаковые. Вот, и сегодня он мне тоже поможет. Постараюсь сейчас, вот сейчас я хочу разобрать этот стол. Я не говорил вам об этом. Сейчас я хочу убрать вот этот старенький, ну, старый не сказать, потому что я его делал осенью. Он просто, ну, доски здесь не очень уже. Вот сюда вот с крыши, с террасы льется, вот так вот жух, и вот сюда все. Это не очень классно. И вот сегодня я разберу. Ну и хочется, чтобы на террасе вот здесь поставить стульчик и сидеть так
любоваться вечером еще с прожектором. Вот, с чего я сейчас и начну. Вообще в основном делать ничего не надо. Я, как видите, уже начал. Просто раскрутил саморезы и все. Ой. Вот все, вот и все. Вот. И все дела. Все, я сейчас здесь уберусь. Тоже тут всякие бутылки у меня. Баклажки. Тут вообще на гвозди все прибито. Придется это откручивать. Это держатель, как палка это. Она стоит на вот этой доске стола бывшего. Ну-ка, это вообще как... ну это тоже вот оно все. Там только внизу оно прикручено. Ну все, сейчас быстренько все сделаем. Доски куда-нибудь денем туда вон. И все. Такая вот теперь здесь красота. Все ухожено, вот так все вот это. Здесь буду сидеть. Можно выйти так, сесть, чай попить вечером. Вот сейчас это тоже поменяю попозже. Сейчас еще не темняет. Сейчас вообще еще час где-то время. Может, чуть попозже там. Может, там 1:30 примерно. То есть еще не скоро темнять будет. Ну, потом его. 4 буду ставить. А сейчас пока что займусь вот этим. Я так быстро вот с этим управился. Все вот здесь все вот так сложил. Это остатки стола. Это картон. Там тоже его потом унесу. Вот так вот. Красота теперь. Там вот так все. Свет горит. Вот такие вот дела. Разбираю. Вот так вот уже крышу снял, а это снял. Окошко там снято. Правда, вот когда это... Сейчас слезал, поцарапался сильно. Придется, наверное, сейчас... Не знаю, что-то надо приложить. Наверное, салфетку сейчас приложу. У меня в домике они есть. Ну-ка, сейчас. Короче, поцарапался об крышу. Вот. Немножко неудобно. Сейчас это все подкручиваем. Зато вон сколько саморезов. И это еще сейчас, это еще забираю вот сейчас вторую штуку. Ой, вот так. Вот так, все. Все, строил, теперь разбираю. Вот я, кстати, на этот строил. На горячий клей-пистолет. Туда кидаю. И как будто бы домик на дереве такой был. Все, ой, что-то все куда-то не туда полетело. Так, ну все. Сейчас вот стенки открутим, саморез уберу и пол открутим. Все, это прям вообще легко. Я не знаю, думаю, это сейчас буду долго, там часа 2. Я еще и не знаю, вот это да. Ну, наверное, тяжело будет вот это сделать. Остался только пол, это прям быстро очень разбирается, легко, как какой-то лего прям. Вот так вот там дверной проем под вот эту дверь. Я ее приволок уже давно. Остался только пол, вон, кстати, это, как ее зовут, будка электрическая, имитированная, вот. Получилась эта штука очень крепкая, то есть, ну, в смысле пол-то здесь невозможно упасть, она выдерживает, наверное, 100 килограмм, то есть прям вообще не шатается. Но все равно я решил убрать эту всю штуку. Сейчас сначала хочу вот это все убрать. Почему? Потому что мешается под ногами все вот это. Да, вот туда он еще упал даже. Кусачки.
За ними, наверное, потом схожу. А вот пол, ну пол, вот, наверное, сегодня раскручу тоже. Шуруповерт зарядил очень классно. Потому что когда разряженный, он то крутит, то не крутит. Сейчас он вообще четко его зарядил. Оба аккумулятора. Вот, классно. Ну и новые биты, которые не проскальзывают. Это вообще прям вот. Классно с таким инструментом работать. Когда и биты хорошо, и все хорошо. Вот это тоже сейчас уберу, потому что это вообще не прикручено. И все. Вот. Ну что, вот и все. Осталась только эта палка, и вот она именно очень хорошо держит. Я все открутил тут. Вообще так стало все очень интересно. Дверь прислонил, она просто очень тяжелая. Я ее делал летом. Летом я поменьше был. И не это тяжело было. И сейчас она такая тяжелая, потому что здесь доски, вот они. Две доски, они вот эти очень тяжелые. Они толстоватые довольно-таки. И прям большие. Тяжелая очень. Так что надо. Наверное, я скорее всего вот сюда что-то подложу. Вот. Я это, и потом, когда вот она это, дощечки подложу, прикреплю на петли на новые, и все. И все идеально будет. А пол потом уберу, когда установлю ее. Потому что пол мне еще пока что как раз понадобится. Снег сейчас уберу аккуратненько. Кстати, вот видите, здесь так прям тает. Где это не я, тут что-то, наверное, стены такие, потому что теплые. Тает. Вот здесь сейчас уберу лопаткой, почищу. Вот вообще идеально. Я бы так и оставил вот это. Такой, типа, как сказать, терраса второго этажа. Этот балкончик. Но ну как-то вот не знаю. Наверное, еще пока что оставлю, но дверь надо повешать. Вот. Так вот там внутри уже так прохладно, потому что, ну, обогреватель выключен пока что. Вот, тут все на своих местах. Вот такой вот крючок. Вот, сейчас, пойдемте, покажу, что я насобирал. Вот, как у всякого, как сказать, всякого ненужного барахла теперь есть. Ну, что-то, наверное, выкидывать буду. Что-то, вот, например, такая доска, вот она, досточка такая деревянная. Ее можно. А вот эти я уже, наверное, выкину. Вот это выкину. Ну, короче, мне это не надо. Ну, это тоже выкину. Утеплитель. У меня и утеплитель там еще лежит. Дофига. Я вот так вот подложил. Прям идеально поставил. Вот видите? Это вот от старых петель такая. Это вот они вот так вот идеально стояли. И сейчас вот это вот все прикручу. Вот я не знаю, что будет шоркаться. Надо еще как-то зазоры сделать, чтоб не шоркалось она при открывании. И все. И вообще идеально. Вот это вот только щель смущает. А я вот сюда надо чуть-чуть сделать. И все. Новые петли где-то в домике. Вообще легко, я думал, в двери придется повозиться. Так, где петли? Так, петли. Вот тут. А в мешочке. Вот. Машины раскромыхались. Такие петли. Тем временем зашел в домик, тут 4 градуса, уже так прохладно. Включил обогреватель, сейчас все, пусть тут греется. Чтоб тепленько было.
Несколько месяцев назад, еще весной, я потерял ключи. А вот от этого замка. Я уже сегодня принес специальную накладку, замок, там, ну, такую же почти накладку, вот такую вот, да. И сейчас я ее снял, вот. Было вообще легко, что-то мне сегодня все так легко дается. Я думал то, что, ой, это тяжело, тут надо будет сейчас ломиком делать дома еще, когда был. А так сейчас губ залез сюда, все это, то есть она вот так вот, да, была. А вот здесь надо было открутить. Вот так вот, да. И это тяжело, но вообще так легко, сверло, даже сверло у меня прям вообще почти не сильно это, ее открутил. Сейчас прикручу новую, буду закрывать домик. А этот пока что возьму домой. Ну, как найду ключи, тогда это можно установить на вот эту дверь. Вот, я здесь делал ручку уже, прикрепил ее даже, вот она все теперь. Немного шоркает, но это как бы я не буду исправлять то, что она шоркает. Это специально, что, ну, это я не специально сделал, так получилось, но я не буду убирать, потому что она, ну, вот так вот открываться просто сама по себе не будет. И все. Вот так вот делал. Ну, ручку сделал. Пол, наверное, уберу теперь. Ну-ка, попробуем. Интересно просто. Ну нет, лучше расклеит просто на несколько саморезов. 3 самореза прикручено вот это вот так вот. И это все держит, причем очень хорошо. Жалко, конечно, разбирать пол. Он у меня получился вот прям во. Вот вроде бы тут на 3 самореза, какие-то 2 тоненькие доски. Но это держится. То есть я сюда брал, я тут лежал, перелазил через это туда, да. И это держится вот до сих пор. Вот, ну он начал чуть-чуть прогибаться сейчас, но это понятно. Тут даже вот эти были, они вообще тут ни при чем были. Ну-ка, попробую залезть. Вот здесь таки интересно, дорогие друзья. Я сижу, вот, на ней. Вот у меня коленки. Я сижу на ней, меня держит. Она максимум прогнулась, но она вообще не считается. Ну, пол прогинается, но это понятно. Потому что здесь доски такие себе. Опа. Вот такая вот штука. Классно. Она вот прогинается даже от руки. А так, в принципе, вообще классно, конечно. Но я все равно уберу. Ну что, вот, дорогие друзья, я и сделал, ну как, убрал, точнее, пристройку второго этажа. Здесь эта палочка, она вкопана в землю, точнее, досточка. И по весне я ее уберу, когда уже земля хорошо, ну, прогреется, да, так сказать. Вот лестника, все. Вот так вот сделал, снег почистил, раскиданный. И теперь идем сюда. Как это таскать, как это убирать? Я не представляю. Наверное, прям буду таскать и таскать и таскать. Выбрасывать, потому что, ну да, я навряд ли что-то себе отсюда возьму. Так, досточки какие-то. И саморезы выкручу. Ну, дорогие друзья, вот и наша новая накладка, новый замок. Я его уже открывал дома, я его проверял. И сейчас все это мы установим. Вот и все. Вот здесь чуть-чуть походил, тут поделал дырки, потому что, ну, а тут сразу прикрепилось все. Вот так вот, и все, и здесь замок будет вешаться. Что, я сейчас зашел в домик. Кстати, у меня свитер, вот, тоже сегодня свитер одел, курточку, ну, как всегда. Сейчас приберу тут на столе, а то у меня тут такой бардак. И попью чаек. Вот эти куксы. Кукс принес тоже. У нас сегодня с собой 2 тарелочки таких вот.
из которых я кушаю. Это вы, наверное, помните. Я тоже осенью из нее, когда готовил картошку, гречку с тушенкой, из нее ел. Ну и такую вот интересную штучку. Вот. Сейчас чаек пьем. Решил я вот так вот полежать. Лежу. Вмещаюсь. Вот. Там за окном. Так вот. Вот. Отдыхаю. Поотдыхаю, потом пойду прожектор установлю. Хотел. Ну да, установить-то надо. Просто еще довольно-таки рано часов. Ну-ка, сколько часов сейчас? Подождите, посмотрю по часам. 3:30 только. Ну да, примерно, да, надо еще чуть-чуть полежу. Ну что, вот такой вот у меня красивый теперь прожектор. Вот он, вот этот, вот она, вилка. И она будет вставляться вот сюда. Так вот идет провод. Тут изолента сделал, и все, и вот тут вот так вот он будет светить. Он пылезащищенный, влагозащищенный. А вот этот вот сюда вот повешал. Снег пошел. Небольшой. Ну что, я собрался обедать. Вот в таких вот контейнерах у меня еда. Так сказать, контейнерах. Значит, что, кукса чая, термос, это у меня салатик крабовый и гречка с мясом. И красивый вид из окошка. Ну что ж, друзья, всем приятного аппетита, кто кушает вместе со мной. Все, поработал, теперь буду кушать. Вкусненько. Во. О, а на улице снег пошел такой, не сильно большой, но снегопадик. Видно вам, нет? Снежок идет. Коробочка стоит. О, прохладу запустили. Ну что, тарелки уже опустели, кукса уже опустела, термос еще нет. Я покушал, накушался, ой-ой-ой-ой. Значит, вот так вот. Значит, я просто абсолютно все уже, что мог, сделал. Ну, все, что надо было. То есть, можно мне сейчас пойти дровник поделать. Хотя это, кстати, тоже прикольно. И можно прикрепить вот сюда полку, как я и говорил, она стоит внизу под нарами. Повешать вот сюда. И поставить всякие прибамбасы. Там, не знаю. У меня вот есть уже такая штучка. Еще есть, сейчас скажу. Солянка и перечница стоят вот тут вот у меня в хлебнице. Новые они, в коробочке до сих пор. С лета.
тоже я хотел поставить. Ну, вот так вот это, всякие штуки кухонные. А, еще у меня, кстати, есть зубочистки тоже стоят. И вот это все вот так на полочку расставить очень даже классно. И в то же время красиво будет. Сочетание хорошее. То есть для кухни, так, для готовки, так сказать. Что, я упаковал коробочку. Вот скотч. Упаковал сюда же тут, вот, чтобы какие-то ракашки туда не залезли. Вот. И поставлю на второй этаж. Начал складывать коробку, уже ее закрыл. А потом вспомнил о вот этом чуде, потому что, ну, жалко его. Но гирлянды это еще гирлянды, а вот это вот, потому что на батарейках там, ну как сказать, механизм. Ну, короче, его дома принесу домой и поставлю, потому что, ну, в домике все равно как-никак холодно, и жалко его стало. Камин вот этот вот. Вы только посмотрите, какая у меня полка получилась. Вот нары. Вот моя такая вот полочка. Только посмотрите, как красиво. Да, она немножко выпирает. Эту полку я сам сделал дома. Из красивых вот таких вот досточек. Вот эту я досточку газом обжег. Очень красиво получилось. Такое вот сейчас попробую посветить. Нет. Значит, вот так вот тут расставил. Все. В принципе, смотрится она так интересно, так как будто бы тоже здесь кухня такая маленькая, да. Вот сюда даже можно бокальчик поставить, вот куксу, например. Вот так вот, опа, и все, и кукса. Ну, здесь примерно, вот, ну, вот она не сильно высокая, то есть вот так вот, да. Ну, да, по высоте полка, да. Но в нем всякое такое маленькое может вместиться. Там, кстати, рулетка висит. Вот так вот. Это мне, знаете, это мне далось просто за 10-15 минут я ее сделал. Вот так вот прикрепил на углы. И все, красота теперь. Мне очень понравился результат. Я уже сегодня все, что мог, переделал. Все сделал, осталось только еще время-то, кстати. Вот часы, кстати, вот сели просто. Там батарейка села, она у меня и осенью тоже работала. С осени, точнее. И, наверное, еще даже пойду сделаю дровяник. Блин, что-то я запутался. Дровяник, короче, пойду сделаю. Тоже поделаю его там бортики. А вот крышу я решил сделать тентом, но тент я еще не заказал. Вот. Сижу тут тепло, наслаждаюсь, красиво получилось. Порошистый снег, я включил свой прожектор. Он очень ярко светит, он прям вообще идеально, прям
Прям все видно, все вот можно вам снимать, вы все видите. Вот он даже до туда, вон там, он вообще, вот это кайф. Друзья, я все-таки не жалею, что я это купил. Правда, потом, конечно, если посмотреть на него это, но в принципе освещение вот прям нормальное. Вон там, вон все видно тут. Попозже, если меня сейчас видно, то это очень хорошо. Попозже я, наверное, сделаю попозже разведу костер. Сегодня вообще прям серия получилась. Вот, стемнело. О, даже пар изо рта идет. И похолодало. Что ж, с одним годом моего канала. Вот так вот. Вообще легко. Такой у меня теперь сладкий ужин. С годом канала, с днем рождения канал. Приятного аппетита, кто кушает вместе со мной. Ну и еще раз, с днем рождения моего канала. Ну, точнее, с годом. Вкусненько. Я прям руками кушаю. И я не стерпел и разжег костер. Все-таки, как и хотел. Вот, думаю, вот эту вот партию убрать. Ну, сжечь. Вот если эту партию зажгу, это прям вообще будет классно. Потому что это меня уже как-то поднадоело. Вот это то, что все тут лежит. Вот. Я так подкидываю. Поначалу он с дровника брал. Сейчас вот так вот подкидываю всякие разные. Они там согреваются, потом уже горят. Может, обстукиваю их и ложу. И они там потихоньку прогорают. Да, но если это вся это прогорит, то вообще классно. Ну, точнее, сожгу я ее. Кстати, фонарь светит офигенно прям. Ну, вот просто все, каждую частицу видно. Это, сейчас скажу, 30-ваттный прожектор. Я хотел 20-ваттный, но там меньше люминов. Ярко, хорошо. Вот только посмотрите, какой пушистый снег, как будто бы под Новый год. Но уже Новый год прошел. Вот идет. Костерчик прям разгорелся, ему даже пофиг на этот снег. Вот так вот красиво. Вообще так он такой, ой-ой-ой, как его интересно трогать. Он такой вот, он прям, он как подушка, я не знаю, как вата. Как вот внутри подушки бывает, вот, смотрите. Ну-ка. Давно уже принес вот такого вот. Сам выжег волка. Как-то вот так вот. Или прям вот постараться загородить таблички вот эти. Вот это вообще что-то я зря наклеил по весне. Ой, по осени 2023 года я наклеил эту наклейку. Теперь все-таки сниму. Она прикольная, но как-то хочется больше волка. Попробую отодрать ее. Или вот эту отодрать. Хотя хочется ее волка вот здесь. Вот, повешаю сейчас. Саморезики тут.
Костер разгорелся. Ну, вот уже прям очень мало дров. Ну как мало? Он все-таки разгорается, ему даже на снег пофиг. Ему поначалу, когда он разгорался, ему как-то да, тяжело было. А сейчас вообще он фигачит, на него навалишь, он все равно вот так прогорает. Ну, я сейчас дам ему прогореть еще долго. И потом снова подкину, потому что там, ну, много не прогоревшего. Уже просто сижу, наслаждаюсь красивой полкой своей. Вообще домиком, то, что сегодня получилось. Выхожу, так выхожу, так вот в свитере. Подкидываю там в костер. Ну, вообще его разжег, ну, чтобы посмотреть. Температура сейчас такая, вполне приемлемая, классно, тепло. 7:50. Наверное, скоро пойду. Костер догорит, тут мармеладки кушаю. Сейчас уже, ну, в принципе, ничего интересного, только костерчик. Вышел почистить снег, достал лопату. Антикоробочка. Выпало примерно сантиметра 3. Но довольно-таки много. Ну, ничего, подвигаться, а то там уже устал сидеть. До сих пор сыпет. Я не знаю, вам видно, нет? Но вообще видно. Все такие просто уже вечером, когда стемнело. Вот. Что происходит с костром. Все, сыпет и сыпет снег. А я просто, мне от нечего заняться. Еще просто сильно так, допустим, ну, не сильно постно. По часам. Я взял, прикрутил досточки. Это будут борта. То есть вот одна досточка. Вот такая вот. И вот там. Это борта будут. Вот по краям не знаю. Вот здесь точно так будет уже. Там, наверное, так же сделал. А сзади у меня будет ДВП. Что? Мне даже не пришлось пилить. Ну да, вот здесь такое есть. Но я могу это потом отпилить. То есть это ничего страшного. Здесь все вот так вот. Даже я бы чуть-чуть сюда ее, наверное, перекрутил. Но тяжело просто. Я думаю, может, летом перекручу. Сейчас это, ну, подпилю, наверное, ее потом уже. Сегодня лучше уже не надо так. Ура! С одним годом моего канала. Вот так вот, значит, я уже собрался. Рюкзак сейчас этот унесу и пойду домой. Вот такая красивая полочка довольно-таки получилась. За этот год довольно-таки много людей меня смотрят, подписалось или смотрят, или смотрели. Канал развился очень хорошо, и это очень хорошо, то, что все хорошо. Вот, так что подписываемся, ставим лайки, переслаем видео другу, родственникам, не знаю кому хотите. Ну и пишите комменты. Сегодня было выполнено. Я убрал второй этаж, дополнение чердака. Сейчас дальше пойдем вспоминать. Дальше я убрал стол, табуретку, кстати, тут сделал. Я прикручивал ее вот здесь вот. Волка такого, закрою, такого офигенного сделал. Ну, да он уже давно был, лежал. Я сделал под вечер вот такой вот дровяник. Еще он недоделанный, потому что надо еще сделать обрешетку какую-нибудь. И
как это сделать этот, не забыл, тент, презент. В следующий раз принесу. Костер абсолютно догорел, мне уже не это. Я сливать там снегом, еще чем-то не буду. Вот, да. Прожектор очень классный, меня он очень удивил. Не зря я все это сделал. Отпраздновал год своего канала. Костер пожег. В принципе, очень интересная серия. Если вы согласны, пишите коммент. Всем пока. Я пошел. Ну что, друзья, я уже собрался. Вот так вот сижу на террасе, на табуретке. Очень классно. Идет снегопад очень сказочный. Ну а вам я попрошу поставить лайк. Спасибо за просмотр данного видеоролика. Это был канал Сибирский Оптимист. Меня зовут Лев. Отпраздновал сегодня год канала. Очень классно преобразил домик свой. И сейчас выдвигаюсь домой. Все, теперь домик можно закрывать. Главное, чтобы ключи снова не потерять. Пока-пока, домик. Скоро увидимся. Классно. Дорогие друзья, я решил продолжить традицию. В том году у меня тоже здесь была горка, и в этом году я тоже ее сделал. Здесь получается вот горка сама, она из снега, но я уже по ней катался, она укатанная. И здесь вот лед. Я специально заливал. И что? И я теперь здесь катаюсь. Вот, тоже. И буду вам тоже это снимать. В эту серию я тоже решил немножко впендюрить. Тоже. И вот так вот уложить. Сейчас поеду. Я повыпу шуму снегу или нет? Пробуем. Ну да. Придется снег немножко почистить. Я уже уселся, подмел. Будем пробовать. О, вот так вот я есть. И теперь классно. Вот до сюда доезжает плюшка. Очень классно.